Так вы массажистка? Да. А вы чем занимаетесь? Я поэтесса. А я балерина Большого театра. Нет, на самом деле. На самом деле поэтесса? Да. Надо же. Это Альберт. Привет, очень приятно. А вот моя подруга только что сообщила, что ее не привлекает ни один мужчина на этой вечеринке. Что? Ничего страшного. Меня, например, тоже никто здесь не привлекает. Отлично. Кое-кто с той вечеринки попросил твой телефончик. Привет. Привет. Я перепутала день? Нет. Почему? Потому что ты в пижаме. Ну да, по выходным я предпочитаю удобную одежду. Ясненько. Это моя дочь. О, какая красавица. А вот моя. Симпатичная. Я думала, жизнь заканчивается, когда ребенок уезжает в колледж. Нужно найти какое-то хобби, что ли. Я занимаюсь плетением. Типа корзин? Да, в гараже. Да ладно? Шутка. Фильм «Николь Холофсенер». Привет, пап. Вот и моя дочь, у нее много друзей. Они же все под одним одеялом спят. Да блин, с чего ты взяла? Сейчас вся молодежь такая, а наш поезд ушел. А он был? Ну что, ты с кем-то встречаешься? Да, рассказывай. Он очень забавный, и с ним спокойно. Поцелуемся? И возбуждает меня. Давай. У нас с бывшим мужем ноль общения, а в сексуальном плане он вызывал у меня отвращение. Вот ужас. Минуту. Давай, Мариан, трубку бери. Альберт, привет. Короче, прикинь, одна из моих клиенток — бывшая Альберта. Не работай с ней больше. Мне вообще некому поплакаться в жилетку. Моя жилетка всегда готова. Он очень неуклюжий в постели. Черт, волосы! Он перепробовал уйму диет, но просто продолжает жрать. У него нет друзей. Короче, я уже ничего не понимаю. Она говорит про него всякую хрень, а он мне нравится еще больше. Хуже, чем комменты на туристических сайтах. Но Альберт же не отель. Кто откажется от шанса вовремя отказаться от чего-то плохого? Господи. В ролях Джулия Луис-Дрейфус, Джеймс Гандольфини, Кэтрин Кинер и Тони Коллетт. Знаешь, сколько калорий в гуакамоле? Я тебе таблицу куплю. Ты его задергала. Да нет! Еще как. Насчет таблицы калорий это было жестоко. Ну, прости, ради бога, за нее. Такое впечатление, будто провел вечер с бывшей женой. Вот я облажалась. Довольно слом.